Итак, я вас приветствую, дорогие товарищи. Будем разбирать опять наследство копейки. Хочу, вот тут вот ремкомплект есть. Видать, тоже советский еще, наверное. Сейчас будем... Ага, вот написано чего тут. Сейчас почитаем. Сейчас сначала мы разберем этот. Он наполовину разобратый. И будем смотреть, зачем его открывали. Может быть, там что-то надо сменить, клапана, мембрану. Сейчас увидим. Так, отворачиваю. Тут неудобно здесь, зараза. Это на классику бензонасос. Было всем понятно. Что у нас здесь? Ага. Мембрана. Вон завернут. Видите? Ох ты, что здесь? Грязь. Это надо все мыть. Ладно. Вверх одна идет, вниз две. Вверх одна. Так, это убираем. Что-то надо, вся беда с ней. Я в сторону. Сейчас это вот все отмоем. Промыть вот эти отверстия. Здесь чего у нас? Пропускает. Так, это мыть, это тоже мыть. Сейчас здесь еще посмотрим, что. Весело промыть надо. Ох, наперекос, что ли, закрутили. Что это такое? Что-то с ума сойти. Почему? Не понял. Что это? Ух ты. Такого не должно быть. Самое главное, отворачивается, но не до конца. Будем стараться. Так, пусть лежит, отмыкает. У меня тут еще вот есть. Вот. Еще одна. Сейчас это попробую. Кстати, высветлим. А тут вообще что-то. В обратно не дуется, здесь нормально. Сейчас отвернем. Оп, отвернут. Вот, видите, здесь от руки все крутится. Ага, сеточка. Сетка. Сейчас все промоем. Посмотрим, худая она, не худая сетка.
Да нет, нормально. Промыть ее. И все. Это у нас будет вход. Вот этот клапан рабочий. Сейчас этот промоем и посмотрим. Сетку промоем. Это все сейчас промоем и... Так, а здесь прокладка, что еще должна быть? Наверное, прокладка должна быть еще. Неужели просто эту капрону? Резина, наверное, должна быть. Здесь вот есть, нет? Сейчас откроем, посмотрим. Посмотрим, что за ремкомплект. Made in USSR. Деталь номер 2105. Количество 1. Дата упаковки. Штамп УТК ДАЗ. Запчасти. Что-то здесь я не вижу дату упаковки. Здесь вот пятно какое-то. Его, может быть, смыло, не знаю. И что у нас тут находится? Опа. Мембраны новые. Все новые. Вот сейчас новую поставим. Так. Вот видите, клапана здесь все тут есть. Клапаношки, видите. Не поняла, еще один будет клапаночек. Что-то нету. Что, потерялся, что ли? Ладно, бог с ней. Да нет, больше здесь ничего. Итак, ладно. В принципе, вот у меня еще есть новый. Уже я это собирать не буду пока. Будем ставить вот эту новую, эту новую. Это все сюда. А это вот сейчас поставим. Так, у нас она промежуточно. Это сюда все. Так. Сейчас я разберу еще здесь, посмотрю.
Отворачиваем. Да что ты, зараза? Тут винт разбитый весь. Ох, здесь вообще нет ничего. И вот я смотрю. Пружины разные. Этот диаметр больше, а здесь меньше. И какой лучше поставить? Жесткую, помягче. Кто ее знает? У мягкой высота на 3 миллиметра выше. Мягкую поставлю. Кстати, работает. Так, это у нас интересно, вот эта канавка завесит, куда ее вверх, вниз ставить. Убираем. И, ребят, вот здесь вот что-то у меня непонятно. Вот старый стоит. Есть перепускные отверстия, 2 штуки. А здесь нету. А почему? Они должны быть. Короче, ставлю с отверстиями. Угу. Так, ну что, я сейчас промою. Помыл я здесь вот. Все чистенько. И здесь вот, видите, как отлив есть на пластике, на сетке, видите? Вот его надо вставлять вовнутрь клапана. Вот так вот, вот. Новую ставлю. А эту вот крышку, вот видите, я ее подшлифовал круговыми движениями, вот так вот, на шкурке, на наждачке, на ровной плоскости. Вот видите, все ровненько. Чтобы прижимал лучше. Ставим. И заворачиваем. Здесь, наверное, смазать, что ли, надо, а то она закипает. Так. Вот, вставляю. Чтобы не закипело. А то 2 разных металла не закипают сильно. Да вообще закипает, надо смазывать. И прижимаем. В пределах разумного. Дальше идем. Идем дальше. Что, будем ставить, наверное... Сейчас мембран новый поставим. Сейчас сначала застегнуть надо эту сторону.
И вообще здесь все надо убрать в сторону. Вот. И будем ставить с пружинкой вот этой, с большой. Сейчас застегнем. Смажу. Помягче пойдет. Качает. Но придется поворачивать. Ну, зараза. Ну ничего, зато сейчас винтики смажу. Закачивать. Языком пробовал закачивать. Сделано в СССР. Так, ну ладно, на этом закончим. Все готово. Все готово. Пока. До свидания.